Добрый день, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Посмотрите, какая сегодня погода. Мы ждем весну, а зима не хочет уходить. Это назло нам. Чем-то мы зиме не угодили. Вот какой снег идет красивый, мокрый, красота. Сейчас я вам покажу. Вот какая красота. А вот снеговик идет. Всем привет! Ты что так долго задержался? Снежком последним играл. О, а варежки у тебя как? Мокрые. Посмотри у тебя на голове. С тобой, наверное, Дедушка Мороз поиграл. Да? Может быть. Заходи. Вот детишкам хочется играть снежком. Снег мокрый, можно снеговик делать. Снеговик делать не будем, пусть придет весна. Наверное, придется нам опять кидать снег. Придется мне снегоуборочную машину заправить. Красота. Люблю, когда идет вот такой тихий снег. Посмотрите. Все, у нас опять зима. Как красиво. Вот к нам идет зима. Но все равно нам весенние работы надо продолжать. Вот мои петунии. Это простые петунии. Эти махровые петунии. Их было по 5 штук. Их мало у меня. А это гвоздика. Тоже надо все пересаживать. Сейчас потихоньку будем сажать. Что-то зима не хочет от нас уходить. Но мы все равно будем работать. Когда-нибудь, да в этом году, придет весна. Сюда я хочу посадить вот этих махровых петуний. Я еще только пикирую, а у моей дочки уже цветут. У розочки. Столько у нее рассады, столько у нее хлопот. Вот это да. Когда успевает, я не знаю. Успевает, не успевает, но дела свои делает. За детьми ухаживает. На стройку ездит. Рассадами занимается. И скоро будет копать грядки. Софьюшку в школу водит. Все сама одна тянет на себе. Андрей проходит медкомиссию. Вот они у меня маленькие, но я все равно решила их пересадить. Возьму аккуратненько вилкой и пересажу сюда. Как роза терпит. Это же ювелирная работа. Но зато будет красиво. Если они у меня примутся. Обычно они у меня принимаются. Я каждый год много сажаю. У меня были кассеты раньше. В этом году не стала я кассеты покупать. Попробуем так сажать. Так, аккуратненько. Корни не повредим. Ну ладно, щеткой помою ногти. Дай бог терпения, кто работает в перчатках. Медики работают в перчатках, на заводах еще где-то. А я не могу терпеть. Мне все надо хватать руками. Ничего, у внуков пару носочков постираю хозяйственным мылом, и все пройдет. Вы, наверное, уже все пересадили, да, мои хорошие? А я вот только что пересаживаю. Сегодня пятница, дети сегодня последний день учатся.
2 дня выходных. Завтра приедут ко мне гости, мои родные. Поэтому сегодня надо все пересаживать. Завтра буду заниматься готовкой, баню затоплю. Будем с родственниками сидеть, разговаривать, советоваться. Скоро весна, что делать в этом году, какие ремонты, где чего делать. А я вспомнила, сегодня читала комментарии. Еще раз мне пишут, почему ваши ворота открыты. Я уже устала об этом говорить и писать. У меня шарнир, что ли, как называется, я не знаю, сломан, во-первых. Открывать, закрывать может совсем сломаться, и ворота упадет. И еще у нас там снег. Если мне надо срочно выехать куда-то, я не смогу открыть вороту и поднять немножко повыше. Надо мне сварщика. Среди вас, наверное, есть сварщики. Вот мы решили с ранней весной заняться с воротами. А вторая задача у меня – утеплить и обшить фундамент дома. Хочу тоже профнастилом обшить и утеплить чем-то. Вот я пересадила свои петунии, как раз 12 штук. Сейчас польем водичкой. А сейчас хочу посадить гвоздики. Они желтые, махровые, интересные на картинке. Тоже так же беру вилкой. Мне так удобно. Вилкой кушаем, вилкой и работаем. Вот так и посажу. До первых листиков. Вот какие корни хорошие. Я сажаю до первых листиков. Надеюсь, примутся. Помните, я таких красивых цветочков посадила? Ни один цветок у меня не вылупился. Наверное, я неправильно посадила. Ну, говорят, они капризные. Ну, ладно, если увижу на рынке, куплю. Какой-нибудь опытный садовод, наверное, продаст весной. Тогда я куплю. Вот таких красивых гвоздик сажаю. Если вырастут, семена соберу. И я буду знать, что семена своя, на 100% схожесть будет. Если вовремя собирать семена. Сегодня 19 число. Очень мало дней остались до поминки. Тоже надо готовиться. Я соберу своих родственников на поминки, а там не будут православные. Хотя идет Великий пост, но я не смогу своих родственников позвать и накрыть стол без мясного. У нас так не принято. Я посоветовалась с одним человеком, который служит в церкви. Я ему объяснила, что я мусульманка, а он мне посоветовал. Вы, говорит, службу церковь закажите, а сами поменитесь с детьми, родственниками дома. Вы мусульманы, вы можете накрыть стол с чем хотите. Самое главное, говорит, молитва. Вот я хочу службу заказать, пойду в церковь и соберу родственников дома. Буду готовить те блюда, которые мы обычно готовим на Коран. У меня муж любил мои котлеты. Как же я ему не приготовлю его любимые котлеты? Да я знаю, сейчас мне начнут писать, что молитва не дойдет. Надо держать пост. Еще что-то такое. А вот мы ураза тоже не все держим. Например, я мусульманский пост не могу соблюдать. У нас все можно кушать. Только вечером, когда садится солнышко. А днем у нас капли воды нельзя. Если соблюдаешь пост, у меня диабет. У нас, кто болеет, вообще нельзя держать пост. Потому что будешь мучиться,
без воды, без лекарства. Я думаю, это ни к чему. Но я, конечно, не знаю, может, я грешу. Но у нас, у мусульман говорят, болеешь, можешь пост не соблюдать. Например, мне 3 раза в день лекарства надо пить. Если я не буду пить лекарства, значит, мне плохо становится. Я не знаю, я права, не права. Вы мне напишите, я знаю. Поэтому я вас слушаю. Самое главное — молитва, я думаю. В этом году надо мужу памятник поставить. Он мне постоянно снится, видимо, рядом со мной ходит. Что он мне снится? Постоянно хочет мне помочь с чем-то. То землю хочет копать, то электричество хочет делать. Что-то хочет делать. 27-го пойдем на день рождения. Первомайский. Сколько, вы думаете, моему свату будет? 72. А ему столько не дашь. Ведет здоровый образ жизни. Работает водителем. Проходит медосмотр. Все хорошо. В этом году, наверное, весна придет поздно. Вот и гвоздики у меня кончаются уже. Ведь еще парочку посажу. И все.